Короче, я к Гуглу подхожу такой, к Ютубу, и говорю, дай мне музыки новогодней. Он такой, на тебе 3 часа. И я не знаю, что тут. Кстати. Вот так вот. Я вот прям вот только что подумал, если я это потом залью на YouTube, то из-за музыки его заглушат или нет? Еще не уверен, что кто-то смотрит вообще. Кто-нибудь напишите в чате. Хо. Так, ну что, сейчас что-нибудь будет. Сейчас я все сделаю, что требуется. И мы начнем. Ох, гоблин, у тебя уже Новый год? Давай, обычно меня спрашивают, но в этом году мы тебя спросим. Как оно там? Вот я в свое время всех разочаровал тем, что сказал, что конца света не будет. Так. Сейчас мы что-нибудь новогоднее еще выберем. Хотя зачем, если можно капу поставить? Слушай, неплохо, гоблин, неплохо. Я бы от такого Нового года не отказался. Речь Путина. У меня, кстати, телек стоит. Я могу его впервые за полгода включить, посмотреть, что там. Что он скажет. Итак. Пойду-ка я все-таки чайку налью себе. Под это дерьмо. Кстати, было бы круто, если бы камин был анимирован. Ссылку на чат. На тебе ссылку на чат. Так. Нет, тут что-то прям вообще они никакие.
Ух, ну-ка. Да ладно, такой будет. Это слишком геморно становится. Да, кстати, капу в носке могу сделать. Ну, ладно, там будет не выглядывал, а просто. О, ну-ка, кстати. Вот это, я думаю, пойдет. Ну, хотя да, картинка не лучшая, конечно. Ты еще и с фоном. Фу-фу-фу, иди отсюда. Не обещали без фона. Кидалова. Ладно. Сейчас обычного капу зафигачу. Это рисованная от руки капа. Так. Так, кто из вас ПНГ капа? Окей. Ты, может быть? Нет. У меня просто в папке с картинками лежит кап разных штук, наверное, 6. Вот, может быть, ты? Неплохо. Давайте оставим. О, нет, вот. Пойдет, да? Да, сам крутился, посмеялся. И зачем? Сейчас приду. Let it snow and snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going out in the storm. But if you really grab me tight, all the way home I'll be warm. Oh, the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
It's the most wonderful time of the year, with the kids jingle belling and everyone telling you be of good cheer. It's the most wonderful time of the year. It's the happiest season of all, with those holiday greetings and gay happy meetings when friends come to call. It's the happiest season of all. There'll be parties for hosting, marshmallows for toasting, and caroling out in the snow. There'll be scary ghost stories and tales of the glories of Christmases long, long ago. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time of the year. Итак, привет, ДРК. Я будущего еще не знаю. Это к Гоблину. Он еще будущее меня. Ну так вот. У меня осталось сколько? Ох, это тяжело считается. 35 минут у меня осталось до Нового года. Вот. Так, ну а мы отправляемся. Я думаю, мы отправляемся как раз в то самое, что я не скачал еще. Да, точно, я игры-то покупал, но я их не качал. Подождем. Так. Да, мне новые Звездные войны тоже понравились. Гоблин бицуху показывает. Ох, я что-то даже не знаю, прям. Да, я поставил Stanley Parable качаться. Сейчас мы его пройдем. Распечатал ведро салата. На принтере, что ли? Ох, а я себе взял сейчас. Ну, во-первых, я перекусил, само собой. Перед этим всем. А теперь я взял себе чаек, шоколадку и 6 мандаринок. Зачем на 3D принтере, если можно на старом добром 2D? Он даже более съедобный будет. О, сейчас Чина бежит.
It's from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas. Я устал просто. У меня сегодня рабочий день был. Ох. Кстати, довольно странный рабочий день, учитывая то, что обращений под это все дело у нас было, ну прям, ну вообще мало. То есть я за сегодня именно работал очень мало. В основном мы все просто сидели, кто чем занимался. Так, она докачивается уже. О, готово. Фух. Nice cup. Да, с наступающим. А кому с наступившим уже? Так. Вот ты. Оп. И запускаю. Так, сейчас. Так. Чё вы там капу попостили все? А давно, кстати, Капа Клаус есть? Или я видел уже? Я забыл, поди. Что тут даже ничего. Так, ну... Вы играете в Stanley Parable. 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 Месяц. Тогда да, я, наверное, видел. Я спросил и вспомнил, что, кажется, я видел. Так, ну, в общем, я поехал. Если кто помнит, я играл в мод. О, даже в Fire. Ух, этот Новый год. Привет. У тебя меч отобрали, кстати. У тебя же был меч раньше. Окей, ладно. Я думал, она меня подкалывает просто. Нет, мод на Half-Life. Который был Stanley Parable. У которой была еще там небольшая совсем игра. А потом после этого... Окей. Stanley worked for a company in a big building where he was employee number 427. Employee number 427's job was simple. He sat at his desk in room 427
and he pushed buttons on a keyboard. Orders came to him through a monitor on his desk, telling him what buttons to push, how long to push them, and in what order. This is what employee 427 did every day, за какой период? every year. В целом нормально. Though others might have considered it soul-rending, Stanley relished every moment that the orders came in, as though he had been made exactly for this Работаю, стримирую job. Stanley was понемножку. And then one day, something very peculiar happened. Something that Игра would не громко, forever кстати. change Stanley. Something he would never quite forget. He had been at his desk for nearly an hour when he realized that not one single order had arrived on the monitor for him to follow. No one had showed up to give him И instructions. вот в эту я вообще не играл, я Say hi. Never in вообще all не his знаю, years at что the тут. company had this happened. This complete isolation. Something was very clearly wrong. Норм, ну и хорошо тогда. Shocked, frozen solid, Stanley found himself unable to move for the longest time. Ну эта As he дверка что came to за his сухарики wits and такие? regained his senses, he got up from his desk and stepped out of his office. Так, давайте я... Так. Ух, я думал, я на стуле сижу. But Stanley simply couldn't handle the pressure. What if he had to make a decision? What if a Окей. crucial outcome fell under his responsibility? He had never been trained for that. No. This couldn't go anywhere except badly. Я прошел. The thing to do now, Stanley thought to himself, is to wait. Nothing will hurt me. Nothing will break me. In here I can be happy forever. I will be happy. Stanley waited. Hours passed, then days. Had years gone by? He no longer had the ability to tell. But the one thing he knew for sure, beyond any doubt, was that if he waited long enough, the answers would come. Eventually, someday, they would arrive. Soon, very soon now, this will end. He will be spoken to. He will be told what to do. Now it's just a little bit closer. Now it's even closer. Here it comes. Все. Да. Это можно, я не знаю, это я проиграл или это концовка? All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Oh, please. Are you really just doing this for the achievement? Да, я на Click ачивку the это door делаю. 5 times. Is that all that you think an achievement is worth? No. I can't just give these merits away for such little effort. A measly 5 clicks. Now suppose you were to click the door 20 times. I would say that's the kind of effort that warrants recognition. Давай. I have to say, I'm still not feeling the satisfaction of witnessing true effort for a noble cause. Perhaps 50 clicks will do it. Yes, almost certainly 50 clicks. О, дверка. Подкоротили твои эти. No, I'm still not feeling it.
I want this achievement to have meant something. It has to be a true reward for valiant effort. I want to see some hustle, Stanley. I want to see commitment, a willingness to go all the way no matter what the cost. Why don't you go put 20 clicks into door number 417? Давай попробуем найти ее. 417, да? Все? Окей. Уху. Oh, great. Now, go click a few times on door 437. Давай. Я хочу ачивку. Excellent. I think we're getting somewhere. Now, door 415. Let's give it 10 clicks or so. В окно. Вот в это, что ли? Сейчас, подожди, закончу. И вылезу. Так, вы пишите в чат двери, которые мне надо прожимать, потому что я их забуду. Now, back to door number 437. Ног нету. Let's see. How about you click on, well, I don't know, the copy machine? О, All right, back to room 417. I'm really feeling it now. I think we're getting somewhere. ну, попробую сейчас. Okay, now go climb on employee 419's desk. Yes! This is great! You're putting it all on the line, Stanley. I like that. All right, let's keep it up. Go give me a few clicks on door Давай. 416. We've almost got it! Now the copy machine, do that one again! Я слышу, он уже смеется. Finish it off, Stanley! 5 clicks on door 43. Yes! We did it! Oh, wow. That felt amazing. Oh, you really earned it, Stanley. Да, неплохо. Nothing could hold you back. Ачивку I'm дали, вам very показалось? proud of how far we've come today. Just think, only a few minutes ago you believed an achievement was worth 5 little clicks. Really now, what were you thinking? Так, угол со столом. Угол со столом. Тут где-то. В первой комнате стол. Вот это? Угу. Окей. At first, Stanley assumed he'd broken the map until he heard this narration and realized it was part of the game's design all along. He then praised the game for its insightful and witty commentary into the nature of video game structure and its examination of structural narrative tropes. So, now that you're here, what do you think? Isn't this a fun and unique place to be? Why don't we take a minute just to drink it all in? Okay, I'm over it now. What do you think? Are you sick of this gag yet? Well, I don't know how to say this politely, but you could literally just hit escape and restart the game any old time you want, like right now. You could have done it just then. Now would also be an appropriate time to quit.
Any of these points and so many, many more, all of them are appropriate. I'm enjoying what seems to be an internal conflict going on where you are literally unable to act on your own desires to restart the game. So, just to push the envelope, I'm going to try and make this as miserable as possible and see how long you can maintain. Давай. There once was a man named Stanley, who people considered so manly. But the truth must be told, he was not very old and was quite particularly gangly. What Stanley liked most was buttons. He pushed them like some kind of glutton. He did it all day in a meaningful way. Или это кнопка. But his brain had В высоту упираюсь. И под чем-то я сижу. He is in this parable and lives an existence quite terrible. And if you are not strong and keep playing along, you too will become quite unbearable. You too will become quite unbearable. Я думаю, это все дело быстрее пойдет. Но, в принципе, мне ок. Все? Мухомор. Нет, там другое дело было. Так, если это все, то вы мне скажите, я же стоять буду, ждать. Мне на работу 11 числа только, мне 10 дней. Все, ок. Все так все. Проблем-то. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Нет, я посмотрел ачивки. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Где у нас слева? Да, я мог нет выбрать, кстати. Лево-слева? Ок. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Stanley stepped into the broom closet, but there was nothing here, so he turned around and got back on track. There was nothing here. No choice to make, no path to follow. Just an empty Нет, гоблин, я играю, Coming просто... to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Я даже не знаю. Снизу вверх. But Stanley just кресло. couldn't do it.
He considered the possibility of facing his boss, admitting he had left his post during work hours. He might be fired for that. And in such a competitive economy, why had he taken that risk? All because he believed everyone had vanished? His boss would think he was crazy. And then something occurred to Stanley. Maybe, he thought to himself, maybe I am crazy. All of my co-workers blinking mysteriously out of existence in a single moment for no reason at all. Дайте Файрю ссылку на Кибергейм. And as Stanley pondered this, he began to make other strange observations. For example, why couldn't he see his feet when he looked down? No. Why did doors close automatically behind him wherever he went? And for that matter, these rooms were starting to look pretty familiar. Were they simply repeating? No, Stanley said to himself, this is all too strange. This can't be real. And at last, he came to the conclusion that had been on the tip of his tongue. He just hadn't found the words for it. I'm dreaming, he yelled. This is all a dream. Oh, what a relief Stanley felt to have finally found an answer, an explanation. Stanley His Parable. co-workers weren't actually gone. He wasn't going to lose his job. He wasn't crazy after all. Да, это не He батл thought to тот. himself, I suppose I'll wake up Interaction. soon. I'll have to go back to my boring real-life job pushing buttons. I may as well enjoy this while I'm still lucid. So, he imagined himself flying and began to gently Запилил бы. float above the ground. Нормально. Then he imagined himself soaring through space on a magical starfield, and it too appeared. It was so much fun, and Stanley Нормально. marveled that he had still not woken up. How was he remaining so lucid? And then perhaps the strangest question of them all entered Stanley's head. One he was amazed he hadn't asked himself sooner. Why is there a voice in my head dictating everything that I'm doing and thinking? Now the voice was Мы бы сайт describing обратно itself запилили, being но considered by Stanley, who found it что-то не particularly получается. strange. I'm dreaming about a voice describing me, thinking about how it's describing my thoughts, he thought. And while he thought it all very odd and wondered if this voice spoke to all people in their dreams, the truth was that, of course, this was not a dream. How could it be? Was Stanley simply deceiving himself, believing that if he's asleep, he doesn't have to take responsibility for himself? Stanley is as awake right now Да, где? as he's Коридор ever симулятор. been in his life. 2016. Now, hearing the voice speak these words was quite a shock to Stanley. After all, he knew for certain, beyond a doubt, that this was in fact a dream. Did the voice not see him float and make the magical stars just a moment ago? How else would the voice explain all that? This voice was a part of himself too. Surely, if he could just... He would prove it. He would prove that he was in control, that this was a dream. So he closed his eyes gently, and he invited himself to wake up. He felt the cool weight of the blanket on his skin, the press of the mattress on his back, the fresh air of Какая the коробка? Я не видел world outside коробку. this one. Let me wake up, he thought to himself. I'm through with this dream. I wish it to be over. Let me go back to my job. Let me continue pushing the buttons. Please, it's all I want. I want my apartment, and my wife, and my job. All I want is my life exactly the way it's always been. My life is normal. I am normal. Everything will be fine. I am okay. Нет. Stanley began screaming. Please, someone, wake me up. My name is Stanley. I have a boss. I have an office. I am real. Please, Садится на just окно. someone tell me I am real. I must be real. I must be. Can anyone hear my voice? Who am I? Who am I? And everything went black. This is the story of a woman named Mariella. Mariella woke up on a day like any other. She arose, got dressed, gathered her belongings, and walked to her place of work. But on this particular day, her walk was interrupted by the body of a man who had stumbled through town talking and screaming to himself, and then collapsed dead on the sidewalk. And although she would soon turn to go call for an ambulance,
For just a few brief moments, she considered the strange man. He was obviously crazy. This much she knew. Everyone knows what crazy people look like. And in that moment, she thought to herself how lucky she was to be normal. I am sane. I am in control of my mind. I know what is real and what isn't. It was comforting to think this, and in a certain way, seeing this man made her feel better. But then she remembered the meeting she had scheduled for that day. The very important people whose impressions of her would affect her career, and by extension, the rest of her life. She had no time for this, so it was only a moment that she stood there, staring down at the body. And then she turned and ran. Че, я уже 2 раза прошел, да? А, ну, можно сказать 3. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Так, мне надо будет сейчас отойти, потому что у меня приближается 12. Надо будет посмотреть, произойдет что-нибудь интересное или нет. Doors, he entered the door on his left. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. О, ну, начальника и кабинет. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, what dark secret was being held from him. What he could not have known was that the keypad behind the boss's desk guarded the terrible truth that his boss had been keeping from him. And so the boss had assigned it an extra secret PIN number, 2845. But of course, Stanley couldn't possibly have known this. Yet incredibly, by simply pushing random buttons on the keypad, Stanley happened to input the correct code by sheer luck. Amazing. He stepped into the newly opened passageway. Я покиковать хотел. О, загрузка. Descending deeper into the building, Stanley realized he felt a bit peculiar. It was a stirring of emotion in his chest, as though he felt more free to think for himself, to question the nature of his job. Why did he feel this now, when for years it had never occurred to him? This question would not go unanswered for long. Так, вот сейчас. Давайте, пока гоблин вам расскажет чего-нибудь интересного. А я вам усту включу. И пока что авкну. По понятным причинам. Все, давайте минут через, не знаю, 5, наверное, приду. Может быть, чуть побольше. Как долцы для флача еще не вышли? Там такой дорогой сезон пас.
И ни одного DLC. Вообще охренеть.
Так. Ну, в общем, дела такие. Я тут? Так, сейчас. Так. Короче, это. Ну, в принципе, я бы не сказал, что что-то особенное. Особенно учитывая, что я попал только на гимн. И, собственно, речь пропустил. Но, Гоблин, там Stanley walked straight ahead through the large ничего door особенного that же. read Mind Control Facility. Как ненавязчиво у нас сразу это. Картинка, точно. Не зря у меня было ощущение, что я что-то забыл. Так, на выход. Although this passageway had the word escape written on it, the truth was that at the end of this hall, Stanley would meet his violent death. The door behind him was not shut. Stanley still had every opportunity to turn around and get back on track. At this point, Stanley was making a conscious, concerted effort to walk forward and willingly confront his death. Можно оливье чем угодно заправлять, получится разные салаты. Че, прыгать что ли? Бертон? Давай отмашку. Ну, в принципе, да, тут особо не это. Не развариантишься. Два комбайна. Оу. Вот. As Ну the дела. machine whirred into motion and Stanley was inched closer and closer to his demise, he reflected that his life had been of no consequence whatsoever. Stanley can't see the bigger picture. He doesn't know the real story, trapped forever in his narrow vision of what this world is. Perhaps his death was of no great loss, like plucking the eyeballs from a blind man. And so he resigned and willingly accepted this violent end to his brief and shallow life. Farewell, Stanley. Не очень. Hey! Farewell, Stanley, cried the narrator, as Stanley was led helplessly into the enormous metal jaws. In a single visceral instant, Stanley was obliterated as the machine crushed every bone in his body, killing him instantly. Это не очень. Ое! And yet it would be just a few minutes before Stanley would restart the game, back in his office, as alive as ever. What exactly did the narrator think he was going to accomplish?
When every path you can walk has been created for you long in advance, death becomes meaningless, making life the same. Do you see now? Do you see that Stanley was already dead from the moment he hit start? Неплохо. Часы идут. Ну дела. Окей. Это, короче, комната со спойлерами. Oh, look at these two. How they wish to destroy one another. How they wish to control one another. How they both wish to be free. Can you see? Can you see how much they need one another? No, perhaps not. Sometimes these things cannot be seen. But listen to me. You can still save these two. You can stop the program before they both fail. Push escape and press quit. There's no other way to beat this game. As long as you move forward, you'll be walking someone else's path. Stop now and it'll be the only true choice. Whatever you do, choose it. Don't let time choose for you. Don't let time... Ой. И всё. О, ачивку дали. Окей, ладно. Я думал, это будет намного быстрее, но, похоже, мы тут задержимся. Это другой офис. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left.
Ваш выбор. Давай слева. Угу. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Ладно. Давайте сначала тут. Stepping into his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Stanley was in such a rush to get through the story as quickly as possible, he didn't even have a single minute to just let the narrator talk. That kind of anxiety isn't healthy, so he relaxed for a few moments with some calming new age music. Feeling soothed and rejuvenated, Stanley calmly walked forward into the opened passageway. Вам же слышно, как бахает у меня? Бахает у меня. Stanley walked straight ahead through the large door that read Mind Да я на Control диване залежу. Facility. У меня ж не стул. The lights rose on an enormous room packed with television screens. What horrible secret did this place hold? Stanley thought to himself. Did he have the strength to find out? Да не бомбит у меня, не бомбит. Нет, правда, это на улице. Now the monitors jumped to life, their true nature revealed. Each bore the number of an employee in the building, Stanley's co-workers. The lives of so many individuals reduced to images on a screen, and Stanley, one of them, eternally monitored in this place where freedom meant nothing. This mind control facility, it was too horrible to believe. It couldn't be true. Had Stanley really been under someone's control all this time? Was this the only reason he was happy with his boring job? That his emotions had been manipulated to accept it blindly? Ждем. Смотри, Гоблин, я тебе раскрою секрет. Когда я покупаю игру, то Фомертон покупает ее тоже. И он начинает играть в нее раньше меня. И все. Которая дверь? Может, он назад? Вот та дверь? Охо! Ну, а вообще, игра-то старая. Я думаю, все про нее знают уже. То есть, ну, все видели, кто-то играл. Это я обычно этот.
Ну, типа-то понятно. Ей! Secrets mode engaged. Даже Тотора пришел. Привет. Давно не видели тебя. Couldn't accept it. His own life in someone else's control? Never. It was unthinkable, wasn't it? Да, поздоровайтесь с Тотора, а то он идет опять. Had he truly spent his entire life utterly blind to the world? But here was the proof. The heart of the operation. Controls labeled with emotions. Happy, or sad, or content. Walking, eating, working. Да, все на all том of же. it monitored and commanded from this very place. And as the cold reality of his past began to sink in, Stanley decided that this machinery would never again exert its terrible power over another human life. For he would dismantle the controls once and for all. А, там большая кнопка есть. Тотор, рассказывай, как поживаешь. Да, спасибо. Тебя там тоже, у тебя через 4 часа же, да? У тебя же с Москвой еще разница час. And when at last he found the source of the room's power, he knew it was his duty, his obligation, to put an end to this horrible place and to everything it stood for. Blackness and a rising chill of uncertainty. Was it over? Yes. He had won. He had defeated the machine, unshackled himself from someone else's command. Freedom was mere moments away. And yet, even as the immense door slowly opened, Stanley reflected on how many puzzles still lay unsolved. Where had his co-workers gone? How had he been freed from the machine's grasp? What other mysteries did this strange building hold? But as sunlight streamed into the chamber, he realized none of this mattered to him, for it was not knowledge or even power that he had been seeking, but happiness. Perhaps his goal had not been to understand, but to let go. No longer would anyone tell him where to go, what to do, or how to feel. Whatever life he lives, it will be his. And that was all he needed to know. It was perhaps the only thing worth knowing. Stanley stepped through the open door. Stanley felt the cool breeze upon his skin, the feeling of liberation, the immense possibility of the new path before him. This was exactly the way, right now, that things were meant to happen. And Stanley was happy.
Я вот, короче, понимаю. Есть на стриме, это как фишка BPG. Я сколько смотрел, никто никогда не есть на стримах. Ну, Тодора. Пока тебе не было, All of his это co-workers главное, were gone. что нас What could it волновало. mean? Stanley decided to go to the meeting room. Как у тебя потом Perhaps при he всем simply при этом missed a сложилось-то? memo. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Ну, это хорошо, что не уходил никуда. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. А тебя там комиссары не найдут за то, что ты с ватниками общаешься? Зашел. Что дальше? На кнопку нажать. Ох, Тотора. Честно, ты бы до меня не дошел. У нас тоже сегодня снег валил. У нас вообще погода такая сраная. Короче, просто погода меняется 5 раз в день. Ну, может не 5, но сейчас посчитаем. Я иду на работу, одна погода. Я иду до маршрутки, одна погода. Я иду потом от метро до работы, другая погода. Я иду на обед, третья погода. Я иду с обеда, четвертая погода. И я иду домой, пятая погода. Я так задолбался. Я иду, с утра валит снег. Потом я прихожу, все это начинает таять. Потом я иду на обед, все это снова замерзло, везде лед. Выхожу с работы, все это еще и снегом начинает заваливать опять. Это просто какой... Чего мы так долго едем? Ну и вот, короче. Например, вчера. Нет, не вчера, позавчера. Вышли на обед. Идем, просто какая-то метелица. Угу. Такой мерзкий снег. Он не то что прям липкий, ну как этот подтаявший, но он такой, блин, он прям ветер сильный еще по лицу бьет. И мы, короче, идем с коллегой. И просто и бугуртим. Дошли до столовки. Заходим. Я говорю, да, это нормально. Ну, он обычно со мной не ходил. Я просто в курсе, как это работает. Он не в курсе. Я говорю, нормально, сейчас выйдем. Все успокоится. Мы, короче, сидим. Он напротив окна сидит. Мы сидим, едим. И он такой... О, говорит, смотри, прекратилось. И правда, выходим, ни хрена нету уже. Уже ни ветра, ни снега, ничего. Смотрите. Такие дела. Так. А у нас тут концовок не осталось. Да?
Да, кстати, Дотер, я на 2 работы ходил. Extreme Bathrooms. Работы... А, я на 3 работы ходил. Так, ну-ка. Включить машину эту. Okay, I think we all know the drill by now. Которая с этими? Dark secrets, the keypad, Stanley Окей, pushes да. some buttons. Oh, hey, look, it's a new passageway. Kill surprise. Вот эту машину, да? Я же правильно понял? Ок. Ну, короче, первая работа. Я работал в техподдержке. Поддерживал кое-какую программу. Там я проработал год. Потом уволился. В поисках лучшей работы. Потом я долго не мог найти работу. После этого, вот в июле или в августе, в начале августа, по-моему, этого года, меня пригласили работать геймдизайнером. Я сделал тестовое задание, ну и меня позвали. Там взяли 2. Нет, Гоблин, это не 1С. Это своя разработка. Короче, взяли 2 человек. Это я сейчас сразу подвожу, потому что как бы я туда не прошел, но я сейчас подведу почему. В общем, они делали казуалки всякие для мобилок. Взяли 2 человек, дизайнеров, и мы как бы хреначили уровнем. В итоге, короче, потом... Пират! Пират! Потом, короче, через неделю меня этот вызывает и говорит, погнали поговорим. Приходим, он, короче, говорит, ну, в общем, ты нам не подходишь, ты делаешь слишком сложные уровни. Я такой, блин. Ну там, правда, я пытаюсь делать максимально простые, но не тупые. Но он же говорил, что это сложно. И как-то вот... Поэтому я не прошел на этого. Кнопочки. Сейчас мы найдем кнопочки все. Или они не работают сейчас, да? Нет, вообще Тотора там... Ну, это все знают. Я рассказывал. Как его? Это программа для учета метрологического оборудования. Она стоит у газовщиков и нефтяников в основном. Вот. А я Тотор не в Новосибе еще. Я возле Новосиба. Я в Бердске. Ну окей. Нет, Гоблин в чулане я не запирался.
And when at Ни в last игре, he found ни the в реале. source of... Oh, Stanley, you didn't just activate the controls, did you? After they kept you enslaved all these years, you go and you try to take control of the machine for yourself. Is that what you wanted? Control? Oh, Stanley, I applaud your effort, I really do. But you need to understand, there's only so much that machine can do. You were supposed to let it go, turn the controls off, and leave. If you want to throw my story off track, you're going to have to do much better than that. I'm afraid you don't have nearly the power you think you do. For example, and I believe you'll find this pertinent, Stanley suddenly realized he had just initiated the network's emergency detonation system. In the event that this machine is activated without proper DNA identification, nuclear detonators are set to explode, eliminating the entire complex. How long until detonation then? Let's say 2 minutes. Ah, now this is making things a little more fun, isn't it, Stanley? It's your time to shine. Давай. You are the star. It's your story now. Shape it to your heart's desires. Oh, this is much better than what I had in mind. What a shame we have so little time left to enjoy it. Mere moments until the bomb goes off. But what precious moments each one of them is. More time to talk about you, about me, where we're going. What all this means, I barely know where to start. Да, кстати, эта штука там про ограбление. Она у меня тоже есть, можно будет ее тоже сыграть. Это там как маленький Stanley Parable. Уголь, дверка. У меня есть уголь. Я скрафтил смайлик. Ну, я скрафтил значок, мне дали смайлик. Уголь. Of course, that was merely in this instance of the story. Sometimes when I tell it, I simply let you sit there in your office forever, pushing buttons endlessly and then dying alone. Other times, I let the office sink into the ground, swallowing everyone inside, or I let it burn to a crisp. I have to say this, though, this version of events has been rather amusing. Watching you try to make sense of everything and take back the control wrested away from you, it's quite rich. I almost hate to see it go. But I'm sure whatever I come up with on the next go-around will be even better. My goodness, only 34 seconds left. But I'm enjoying this so much. You know what? To hell with it. I'm going to put some extra time on the clock. Why not? Давай. These are precious additional seconds, Stanley. Time doesn't grow on trees. Oh dear me, what's the matter, Stanley? Is it that you have no idea where you're going or what you're supposed to be doing right now? Or did you just assume when you saw that timer that something in this room was capable of turning it off? I mean, look at you. Running from button to button, screen to screen, clicking on every little thing in this room. Давай. Я уверен, это сработает. These colored ones, or maybe this big red button, or this door. Everything, anything, something here will save me. Why would you think that, Stanley? That this video game can be beaten? Won? Solved? Do you have any idea what your purpose in this place is? Stanley. Нет. You're in for quite a disappointment. But here's a spoiler for you. That timer isn't a catalyst to keep the action moving along. It's just seconds ticking away to your death. You're only still playing instead of watching a cutscene because I want to watch you for every moment that you're powerless. To see you made Он начнёт кнопку показывать везде. This is not a challenge. It's a trap. You wanted to control this world, that's fine. But I'm going to destroy it first, so you can't. Нет? Take a look at the clock, Stanley. That's 30 seconds you have left to struggle. 30 seconds until a big boom and then nothing. No ending here, just you being blown to pieces. Will you cling desperately to your frail life, or will you let it go peacefully? Another choice. Make it count, or don't. It's all the same to me, all a part of the joke. And believe me, I will be laughing at every second of your inevitable life from the moment we fade in until the moment I say, happily ever after. Это про что вообще? Окей, я сфейлил. Чё, туда же еще раз? What could it mean?
Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. На Твича. Не знаю, не слышал. Помертон, ваше слово. Чего вы все ко мне напрямую обращаться начали? Все 2. Да, кстати, Тотар, у тебя мечик еще остался. Так, ну если так и задумано, то я так понимаю, мы идем направо. Да? This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. В следующий раз запрусь челание. Yes, truly a room worth admiring. It had really been worth the detour after all, just to spend a few moments here in this immaculate, but eager to get back to business, Stanley took the first open door on his left. Stanley was so bad at following directions, it's incredible he wasn't fired years ago. Look, Stanley, I think perhaps we've gotten off on the wrong foot here. I'm not your enemy, really, I'm not. I realize that investing your trust in someone else can be difficult, but the fact is that the story has been about nothing but you all this time. There's someone you've been neglecting, Stanley. Someone you've forgotten about. Please, stop trying to make every decision by yourself. Now, I'm not asking for me, I'm asking for her. This is it, Stanley. Your chance to redeem yourself. To put your work aside. To let her back into your life. She's been waiting. That's her, Stanley. You need to be the one to do this. To reach out to her. If you can truly place your faith in another. Oh, no, you can't. Did you just unplug the phone? That wasn't supposed to be a choice. How did you do that? You actually chose incorrectly? I didn't even know that was possible. Let me double check. No, it's definitely here, clear as day. Stanley picks up the phone. He's taken to his apartment where he finds his wife, and the two pledge themselves to one another. Music comes in, fade to white, roll credits. Not picking up the phone is actually somehow an incorrect course of action. How is that even possible? None of these decisions were supposed to mean anything. I don't understand. How on earth are you making meaningful choices? What did you... Wait a second. Did I just see... No, that's not possible. I can't believe it. How had I not noticed it sooner? You're not Stanley. You're a real person. I can't believe I was so mistaken. This is why you've been able to make correct and incorrect choices. And to think I've been letting you run around in Раз уж ты такой старый, то ты можешь набегать на стрим раз в неделю. Во сколько? В 7 часов по Москве, да? В 6 часов по твоему времени в субботу. Каждую неделю. I'm going to stop the game for a moment so we can educate you properly on safe decision-making in the Давай, real окей. world. Please observe this helpful instructional video. Choice. It's the best part of being a real person. But if used incorrectly, can also be the most dangerous. For example, in this scenario, a hypothetical real person named Stephen has a choice. He could spend years helping improve the quality of life for citizens of impoverished third world nations.
Or he could systematically set fire to every orphan living in a 30 Не kilometer по-российски, это radius of his конвертация. house. Это Which choice юзер-френдли. would you make? Remember that unlike here, the real world makes sense, and at no time should you make a choice that does not conform to rational logic. If you find yourself speaking with a person who does not make sense, in all likelihood, that person is not real. Allow the person to finish their thought, then provide an excuse why you cannot continue talking. Turn to a partner and practice saying, "My goodness, is it 4:30? I'm supposed to be having a back, sack, and crack." Да, в ролик сабов не завезли. Excellent. Давай. Making choices on a regular basis is the best part Вот и to a сабы. healthy decision-making process. 3045. Most medical professionals recommend making at least 8 choices per day. Do you make more than 8? Less? And finally, if you begin to wonder if your choices are actually meaningful and whether you'll ever make a significant contribution to the world, just remember that in the vast infiniteness of space, your thoughts and problems are materially insignificant, and the feeling should subside. At this time, your instructor will guide you in an exercise to test and reinforce the material covered in this video. Ah, welcome back. Давай. You may have noticed that this room has begun to deteriorate as a result of narrative contradiction. But not to worry. Now that you're properly informed on good decision-making, we're going to revisit a choice you made just a few minutes ago and see what the correct thing to do would have been. This way, please. Нет, подожди, это не очень. Хотя она закроется, да? Угу. Окей. Now that we know your choices are meaningful, we can't have you jumping off the platform and dying. Imagine the main character dying senselessly halfway through the story. That story would make no sense at all. We just need to get you home as soon as possible before the narrative contradiction gets any worse. Unfortunately, it seems this place is not well equipped to deal with reality. Да, везде кратко появилась. Almost there. You'll take the door on the left, back to the correct ending, the story will have resolution once again, and you'll be home free in the real world. Now remember, all you need to do is behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open Сейчас с этим закончим, я все doors, he зачитаю. entered the door on his left. No! Why did you do that? Quickly, hurry back in the other direction. Perhaps we're not too late. О-хо-хо. Дерьмо-то серьезным становится. Okay. It's ruined. I can't believe, after everything we talked about, that my story, you've destroyed my work. Why? For what? What did you get out of that? What did you think was so special about seeing the game undone, left here like so much garbage? It's worthless now. And what am I supposed to do?
Even if there were a way to continue, would it be worth it? To know that my story is now incorrect? How can I go back to that? I can't erase that knowledge. I'll have to live with it forever, reliving its impossibility forever. I couldn't live that way. Is it better to shut the game down entirely? To willingly destroy all of my work? I don't know. What's the answer? What do I do? What do I do? What do I... No, I have to. I have to shut the game down. I have to. О, нет, не надо. Have to. I'm here. I'm still here. Here in this pile of rubbish. With you. You. Who thought you were so clever. Now look where we are. My entire game is destroyed. It was the only thing in the world that was mine, and you've run it into the ground. What, did you think that would be funny? You just had to see? Didn't I impress upon you how important it was to be like Stanley? He actually knows how to do what I tell him to. He understands that if I say to do something, there's a damn good reason for it. That thought hadn't even occurred to you, had it? That there's a world outside of you? You're a child. Oh, my story. If you'd just gone through the door on the left, you would have seen it. There was a whole underground facility. You would have destroyed it and been victorious. It would have been so perfect. I worked so hard on it. I tried so hard. Behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. No! Why did you do that? Quickly, hurry. Behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. No! Why did you do that? Quickly, hurry. Behave exactly as Stanley would. That means choosing responsibly and always putting the story first. I'm quite sure you'll be up to the task. Just follow my lead and you'll be fine. All right. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Yet there was not a single person here either. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Почему не открывается? Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Блин, Тора, это просто вообще... Сколько этих укрцентов в евроценте? Столько же на наши дешевле. Stepping inside his manager's office, Stanley was once again stunned to discover not an indication of any human life. Shocked, unraveled, Stanley wondered in disbelief who orchestrated this, until he saw the door with a voice receiver next to it. Surely behind this door lay all the answers to his questions. And beyond all probability, he knew the passcode. He had seen it on his boss's computer just last week. Nightshark 115. Was this the code to open the door? Would it still work? There was only one way to find out. Stanley had been trained never to speak up, but now he would draw from within himself the courage to face the unknown. He drew a sharp breath and then spoke the code. Stanley spoke the code. Night Я так понимаю, мне сказать надо?
He spoke it into the receiver, right there on the wall. Ладно, I'm да, sorry, is попробуем. there a problem? You didn't mishear me, did you? Please speak the code into the receiver. Otherwise, we can't get on with the story. This is a crucial step. Окей. Нанчак, Fine, we're not gonna 115. do it, but you know what? Давай. It's pretty humiliating to bring you Я this сказал. far, only for you to suddenly decide you have better things to do. I asked you for Unit this 1, one move to single Foxtrot. thing, for your respect. The kind of respect Stanley shows for his choices. He knows what it means to take a story seriously. If you didn't want to see what I had to show you, then why did you come here? You had a choice, you know. You could have gone through the door on the right. You could have done whatever the hell you wanted over there. Why did you come this way? Speak. Say something to me. Explain yourself, you coward. О, ну чё опять When началось? Stanley came to a set of Ну two вообще open охренеть doors, теперь. he entered the door on his left. Stanley? Hello? Are you... Is everything okay? Stanley, please. I need you to make a choice. I need you to walk through the door. Are you listening to me? Can you hear me? Is everything all right? Stanley, this is important. The story needs you. It needs you to make a decision. It cannot exist without you. Do you understand me? Whatever choice you make is just Это fine. нормальная We're both correct. концовка. You cannot be wrong here. We can work together. I'll accept whatever you do. I simply need you to take that step forward, please. Choose. Do something. Anything. This is more important than you can ever know. I need this. The story needs it. So, you hear me? Are you there? Are you listening to this? Stanley, are you there? Okay. It's okay, I can wait. You need time to decide. Time to make sure your choice is correct. That is the best choice. That's all right. I'll wait for you to decide what's the right thing to do. Take as much time as you need. Нет, сознательно никакой не купил. Я по PSP угораю теперь опять. Недавно вот прошел Данганронпу. А сейчас, кстати, у меня Новый год ассоциируется с Tenchu на PSP. Shadow Assassins. Я потому что на какой-то Новый год играл в нее. И тут я тоже сижу такой, блин, Tenchu ж крутая игра была. Скачал, и она крутая. Она очень крутая. Это прям вот такой про ниндзей игра. Прям такая, какая должна быть. Четвертой персоны нету, да. А третью я проходил. Принца Персии поставил, я поиграл. Ну, то есть я прошел там куда-то далеко. Ну ладно, недалеко. Но я дошел до какого-то очень странного места и пока что отложил. Потому что место очень странное. И это акробатика, это не паркур, это акробатика. Она конечно, хорошая, она крутая, но, блин, там не хватает этой доводки. Постоянно промахиваешься, то есть в одном месте ты выпрыгиваешь из, ну, там, грубо говоря, из окна, и как бы, ну, ты не должен там разбиваться. Но я как бы выпрыгиваю и разбиваюсь. В следующий раз я также выпрыгиваю и не разбиваюсь. Это не очень. Нет, я Виту не купил. У меня все моя старая шикарнейшая PSP. Жалко, PSP торрента нету больше. Ты не консоль купил, ты мыльницу купил.
Уже час ночи там все фейерверки взрывают. Какая у нас одна мыльница есть. 4-я мыльница уже не мыльница. Там уже более-менее графен завезли. Он старую. 3-ю. Ну так он ее когда купил-то? Уже год, наверное, да? Если не больше. Я бы на 4-й Bloodborne поиграл все-таки. Очень хочу огнестрел в душах. Тень шваб. PS Now отличная игра, мне очень нравится. Я слышал, пацаны говорят, прям стоит того. Вот. И 7-ю финалку ремейк. Вот прям серьезно. Я вот 7-ю не играл, но я ее так дико хайпаю. Во-первых, я все хочу пройти вот то, что я взял себе в Стиме, который не ремейк, а не знаю, ремастер, наверное, да? Ремастер же? Аниме смотрел по 7-й финалке. Я Crisis Core проходил по 7-й финалке. Мне только это Dirge of Cerberus осталось поиграть, и я буду прям целиком готов. Причем при том, что Dirge of Cerberus вообще никак не пересекается почти с этим. Не, вот Nintendo нужно сейчас просто взять и сделать консоль с картриджами. С новыми картриджами, чтобы... Ну, блин. Ну, вы поняли. То есть, чтобы не те же самые игры были, которые на Nintendo 64, а то есть все-таки попроизводительнее. И... Блин, это будет круто. Потому что мы с Ощами на эту тему уже говорили. Блин, картридж это просто охренительный носитель. О, чудо, как будто оно сейчас недорого. На диски заливают эти. Не знаю, я слышал, что они геймпад сделали с тачскрином. То есть тачскрин с геймпадом. Я правильно все делаю, да? Мне продолжать? О, напастили. Да, попробуйте выйти и зайти. Это как для Wii, а не ну, для Wii U. Nintendo сейчас выпускала как его, Xenoblade Chronicles,
Там нужно было предварительно докачивать, ну как, не обязательно, но желательно докачивать блоки игры, чтобы потом во время игры с диска некоторые части игры загружались вот с этих блоков, то есть с самой консоли. И, ну, соответственно, загрузки были быстрее. Потому что все это дело на диск не умещается. Да, и при том, что на старых этих каких-то там, на первых... Нет, там суть даже в том, что не то, что 32 гига, по-моему, на вот каких-то на старых версиях там в принципе столько места нету. Или, ну или да, или может быть то, что это там все место. 32 GTA. Про GTA на андроиде, кстати. Я слышал-то, знаете, как эти... Как PlayStation-то соснул. Им выпустили San Andreas. Но, короче, Sony такие: нет, мы не будем пилить эмулятор второй Соньки, чтобы запустить версию со второй Соньки на четвертый. Мы возьмем и портанем эту версию с мобилок. И завезли на PS4 San Andreas с мобилок, которые при этом лагают. Я бы Зельду новую поиграл с удовольствием. Я бы старую Зельду поиграл. И новую потом бы. Я же Twilight Princess хочу пройти. И Wind Waker. Да, последняя Зельда, она вообще гримдарк посидела. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Не, ну хочу. Выйти из офиса босса нет. Stanley had never seen the office this brightly lit. Was it a sign of something? He hoped it was. He hoped very much that it was. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Yet there was not a single person Ой, there Хика, either. привет. Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office, hoping he might find an answer there. Хика. Coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's Капец. office. Хики. Или... А, вот в тот офис? Или вот в эту дверь? Я попробую в ту. Here's the door, just go. Ног нет. Не успел, да? All of his co-workers were... Wait, no. This isn't the right office, is it? Is this Stanley's office? Да, разве не его? По-моему... По-моему, да, по-моему, это он. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Yet there was not a single person here either.
Feeling a wave of disbelief, Stanley decided to go up to his boss's office. Hoping he might find coming to a staircase, Stanley walked upstairs to his boss's office. Давай, ёба! Нет! Нет! Here's the door, just... Хе-хе-хе! Сломал систему еще более сильно, чем до этого. Так, а я теперь... А, нет, я прям вернуться могу. Пип. Ну, погоди. Тотара, как ты сгорел видеокарту? Я думал, шоколадку плюну на это, на руку. Dragon's Dogma. Я вчера с работы прихожу. У меня, короче, в стиме. У вас новое оповещение или что-то подарок. Я захожу, а там Dragon's Dogma. Мне друган подогнал. И я ему... Это начало самое. Я вот в это окно выпрыгивал в начале. Угу. И, короче, прямо от души вообще. Посмотрим как, но, скорее всего, я буду ее стримировать. Что, просто ушел? When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. Да? Ну ок. Не увидел, значит. Так, куда теперь? Я спиной шел специально. Я в таких местах хожу спиной, чтобы видеть ориентир какой-то. Это, тот расскажи, там мультак есть или только сингл? Меня интересует.
Да? А, ну все-таки мультаки есть. То есть, ну, я могу, как в душе, с друганом поиграть, например, да? Да, ты еще лучше расскажи, как у тебя звали этого босса. Такая-то пушка. Так, это, Фомертон, куда мне идти? Давай направо тогда. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by Да, the employee прикиньте, lounge first. Just вы for a прикиньте, moment. просто он приходит, а босса зовут Даллас. Yes, this room. What a beautiful room. Блин, ну What это but вообще... eager to get back to business, Stanley took the Даллас. first open door on his left. And so he detoured На through душу the maintenance довольно section, сильно похоже. straight ahead to the opposite door, and got back on track. Не, вот знаешь, я с тобой один раз поиграл в кооп Батлтеха, Wanted to wander about and get и even еще бы не further пошел off с тобой track. банк грабить. So now, in order to get back, he needed to go from here it's left. Гоблин, Даллас это этот, как его, главный из парней из Payday. То есть, ты понимаешь, вот Чудо, например, приходит такой, а к нему этот подходит и говорит: «Привет, я Даллас». И сразу начинает играть музыка, Чудо надевает маску и кричит: «Всем на землю!» Вставляет бур в дверь и сидит возле него. Ну, периодически передергивая. Я не хочу туда. Я хочу вот сюда. Oh no, Oh. no, it's to the right. My mistake. О. No, not the right. Why would I have ever said it was to the right? What was I Бомбу. thinking? Через It's сколько? clearly- Oh dear, would you hold on for a minute, please? Вот давай, короче. Вот если ты прям без этого, Right, left, без, down, как его, left, right. Yep, okay, yes. I've got it now. This story is absolutely, definitely this way. ну, бомбу-то можно в Окулусе разряжать. No. This isn't right at all. You're not supposed to be here yet. This is all a spoiler. Quick, Stanley, close your eyes. Okay. We just have to get back to, oh, who am I kidding? It's all rubbish now. The whole story completely unusable. How about, rather than waste my time trying to salvage this nonsense, we'll just restart the game from the beginning. And this time, Hey! suppose we don't wander so far off track, Okay, from the top. Ну окей. All of his co-workers were gone. What could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. Слышь, ёпта. Не лезет, ну ладно. Чё, мы тогда направо опять? Нет вообще. И я Then хоть... Stanley... Wait, what? No, Я хоть no сейчас one готов идти restarted. I разминировать. definitely restarted the game over, completely fresh. Everything should be... Or did something change? Stanley, did you change anything when we were back in that room with all the monitors? Did you move the story somewhere or... Hold on.
Why am I asking you? I'm the one who wrote the story. It was right here just a minute ago. I know for sure that it's here somewhere. Okay then, it's an adventure. Come, Stanley, let's find the story. А Путину это через I'll say it. полтора This часа. is the worst Ну, adventure I've посмотрим. ever been on. I can promise you there definitely was a story here before. Do we need to restart the game again? Well, I find it unlikely that we'll ever progress by starting over and over again, but it's got to be better than this. Okay, let's give it a shot. Why not? All of his Нет, coworkers. Тотар, я не слышал. What could it mean? Ты Stanley пропустил, decided to но go to я the пропустил. meeting. Perhaps he had simply missed a Я memo. пришел, там уже гимн играет. Я такой, ну ок. Ох, Okay, yep, it's worse. I might be remembering this wrong. It's possible the story is back where we just came from. Why don't we go back the other direction and see if we missed anything? Aha! I knew we'd missed something. The story. Here it comes. No, wait, never mind. Not the story. Okay, let's head back the other way and retrace our steps. Now this... Well, I'll be honest, I don't recognize this place at all. Is this the story? I don't think so. I can't quite recall, but I believe my story took place in an office building. Is that correct? Do you remember, Stanley? Well, do you know what? Since I've completely forgotten what we were supposed to be doing, how about this? You win! Congratulations! I know you put in a lot of hard work, and it really paid off, so good job. Oh, no, I don't feel right about this at all. We both know you didn't put in any actual work for that win. Some people win fair and square, and this was not one of those situations. Okay, I'm getting weirded out by whatever this place is. I don't care what might happen this time, I have to restart. я где сходу вообще не помню чердак. Там, по-моему, была маленькая комната с этим. Нет, я помню, где Корба спал. All right, I've got a solution. Давай. This time, to make sure we don't get lost, I've employed the help of the Stanley Parable adventure line. Just follow the line. How simple is that? You see, the line knows where the story is. It's over in this direction. Onward, Stanley, to destiny. Though, here's a thought. Wouldn't wherever we end up be our destination, even if there's no story there? Or to put it another way, is the story of no destination still a story? Simply by the act of moving forward, are we implying a journey such that a destination is inevitably conjured into being via the very manifestation of the nature of life itself? Whoa. Hang on. That got a bit weird back there. Well, I'd like to apologize. Not sure where I was going with all that. You know what? I think what we need right now is a bit of music to lighten the mood. Я помню эту штуку.
music, go back and look at that fern. Stanley, this fern will be very important later in the story. Make sure you study it closely and remember it carefully. You won't want to miss anything. Ну, допустим. На всякий случай. Wait, what? We're back at the office? No. Line, you do know we're looking for the Stanley Parable, right? The story? Is any of this ringing a bell? Так, подожди. А вот... Ну окей. Oh, no, not again. Line, how could you have done this to us? And after we trusted you, after everything we've been through, you... Oh, I can't take this anymore. To hell with it. Restart. Мне нравится ходить по You желтой know what, ленте. Stanley? Oh. I say forget the adventure line. What's it ever done for us? We're intelligent people, right? Why can't we make up our own story? Something exciting, daring, mysterious. Ooh, this all sounds perfectly doable. Why don't we simply start wandering in, well, I don't know. How about this direction? Что тут бедновато как-то. Yes, this is exciting. Just me and Stanley forging a new path, a new story. Well, it could be anything. What do you want our story to be? Go wild. Use your imagination. Whatever it might be, Stanley, I'm ready for it. Да, Тоттер, давай подсказывай что-нибудь интересное, у тебя not you слушается again. пол. Stanley, I'd also like to veto the line from having any role in our awesome new story. No lines or monitor rooms. Just don't acknowledge it, and we should be fine. Я полосу игнорирую. Ее внезапно стало очень тяжело игнорировать. Ah, a choice. We get to make a decision. From here, the story is in our control. How important we mustn't squander the opportunity. In fact, I Торт нет, believe не I need a предлагал. minute to think here. Just walk in circles Кстати, for a торт minute. точно. Okay, У меня там so 3 I кусочка know лежат. that each door has to lead somewhere, which means that somewhere, the place where we're trying to go, there must be a reverse door that leads here. And that in turn means that our destination corresponds with the counter-inverted reverse door's origin. So starting from the right, let us ask, will taking the right door lead us to where we're going? And since the answer is clearly yes, then by all accounts, the door on the right is the correct one. Another victory for logic. Come, Stanley, our destiny awaits. Нормальную фигурку или как у меня фигурка седана? Oh, hold up, what's this? The confusion ending. You're telling me that's what this is? It's all one giant ending? And we're supposed to restart the game, what, eight times? That's really how all this goes? It's all determined? So now, according to the schedule, I restart again. Then what? Am I just supposed to forget? Well, what if I don't want to forget? My mind goes blank simply because it's written here on this thing.
wall. Well, who consulted me? Why don't I get to decide? Why don't I get a say in all of this? Is it really? No, it can't be. I don't want it to be. Нет, за нормальную фигурку I don't это, want to forget what's да, going вполне on. может I don't быть. want to be trapped like this. I won't restart the game. Если она еще официальная, то да. I won't do it. And the timer Подожди. Does that mean did we do it? Did we break the cycle? Мы еще не все доделали. The whatever it is that made this schedule? How would we even know? Will someone come for us? Will something happen? So, okay. I guess now we just wait. You know, I suppose in some way that this is a kind of story. Wouldn't you agree? I'm not quite sure if we're in the destination or the journey, though they're always saying that life is about the journey and not the destination. So I hope that's where we are right now. We'll find out, won't we? Eventually. Well, in the meantime, if Окей. Где по фигурке? all of his co-workers were gone, what could it mean? Stanley decided to go to the meeting room. Perhaps he had simply missed a memo. When Stanley came to a set of 2 open doors, he entered the door on his left. This was not the correct way to the meeting room, and Stanley knew it perfectly well. Perhaps he wanted to stop by the employee lounge first, just to admire it. The lounge was sublime, a work of art. What was it about this room that called so deeply and so personally to Stanley? Its grace? Its subtle charm? No. Stanley knew it was something deeper, something darker. Yes, really, really worth it being here in the room. A room so utterly captivating that even though all your co-workers have mysteriously vanished, here you sit looking at these chairs and some paintings. Really worth it. At this point, Stanley's obsession with this room bordered on creepy and reflected poorly on his overall personality. It's possible that this is why everyone left. Stanley sat around waiting for more dialogue, but when a long time had passed and there was no more, he decided that the game was trying to send him a message. Нет, чей не забрали, потому что он... Давай, рассказывай заново. Я уже сам забыл. Ну, вот, Гнев, ты ж Файре напомнил про Дредмор. Он играть пошел. Да у него там тёзки.
Фумертон. Могу выходить. Спасибо. But at last, he'd had enough of the amazing room and took the first open door on his left to get back to business. Я так понимаю, мы эту концовку отыграли, да? Хорошо. Так, что у нас тогда еще тут осталось? Я все еще могу вернуться. Крутая история. А меня вот не спрашивали. Так, вообще, я думаю, кстати, мы можем с этой штукой прерваться. И... Так, да, Фабертон, давай с этим мы как-нибудь попозже разберемся. А пока что... Нет. Нормально. Что это? Давайте нормальное что-нибудь. О, пойдет. Ну и вот. Да ну нет же. Во. Пойдет. Так. Это концовка уже. Окей. Так, что у нас еще? У нас еще есть Евротрак, но я не знаю. Я думаю, что если я сяду сейчас играть в Евротрак, то я... Что это такое? Я так и думал. Ну и вот. В общем, что мы будем играть дальше? Физкультуру? Это можно. По крайней мере, попробовать. Так. Сейчас я эту штуку в окно запущу. А, она сама в окно запустилась. Какая хорошая штука. Контур, кстати, правда, я 100 лет контур не проходил, да? Как-нибудь пройду. Гейм упаду. Так. Да, с экраном какая-то фигня. Чудо.
2 на 2. Да, кстати, у кого-нибудь еще эта штука есть? Кто-нибудь взял ее? Ок. Это... Нет, это не футбол. Это River City Ransom. Ну и чё, чудо? Идёшь? Да, Никитсу. А мне не показывает, что ты зашел даже. Ну ок, давай. Нет, Тотор не видел. Похощено. Так, ждем чудо. Я знаю, что она говорит очень мерзко, но я ничего с этим не могу сделать. О, чудо. Зашел. Я готов. Поехали. Ох. Короче. Это не футбол, не баскетбол и не хоккей. Это просто всякие состязания. 2 бега по разным местам. Одна драка. И надо будет там по столбу залезть, шар разбить. Короче, мы 2 на 2 играем, я отстаю. Окей, уже не отстаю. В синих трусах это чудо. За девочку я играю, остальные 2 это боты. Мы с ними все оставаемся. В общем, внизу очки. Они даются не только за... Я забыл управление. Они даются не только за то, что ты там первым прибежишь, а... Сколько ты там врагов покалечишь за это? И... Можно... подобрать кастет, я не помню как. Это я чудо.
А, задоджил. Оу! Ты попал, блин. А, убежали. Вот так вот. Блин. Ну-ка, иди сюда. Слышь, ёпта. Я вообще не успеваю. Ага, я вообще не успеваю. У бота у 4-го 200 очков. Ау. Стой! Вот говнюк. Так, там вроде чудо успешным оказался. О, это резвая. А еще у нее двойной прыжок есть. Кстати, мы то же самое бежим. Чудо прессинг устроил. Ну так нет, ты бы и смотрел сюжет. Смотри старый сюжет. Ты говоришь, что ты хочешь сюжет, но не смотришь аниму с сюжетом. О, ой, как могу, а? Вот паразита, кстати, мне этот с работы парень советовал. Темнее черного вообще отличная штука.
Подожди, почему мы там же бежим? Ай-яй-яй. Да блин, ну серьезно? Ну-ка, сейчас она притопит у меня. Пойдет вообще. Воу. Ах ты какая. Ворота просрали, тебе бы интересно. А, кстати, да. Я понял, почему второй раз бежали там же. Потому что по 2 забега. По очкам. Проигрываем. Ну это ладно. Какой, а? Мимо! Ай-яй-яй. Ни хрена. Все, я все про этого. Уху-ху. Бомбу будем как че освободятся. Блин, а надо у меня... Так себе. Успех. Да нас замесили. О. Панцерклаус это как Санта-Клаус, только танк. Нормально ты его.
Нет! Чудо, гаси его. Давай, чудо. Да уходи, уходи. Я его сейчас разминусую целиком прям. Еее. Лоу. Зачем ты смотришь фильмы по Титанам, если они плохие, блин? Я даже не знал, что по ним снимают фильмы, ну, до того, как не начали говорить, что по ним снимают фильм. И так сразу понятно было, что он плохой будет. Единственный нормальный фильм по аниме это этот, как его? Как он назывался-то? Тетрадь смерти. И то из-за того, что там сюжет. Все остальное там так себе. Выкидывай нахрен его. Чудо! Было 3 фильма по тетрадке. Первые 2, ну, почти пересказывают сюжет аниме. То есть там, ну, первая половина более-менее пересказывает, а вторая половина, ну, там как, последнюю треть сюжета аниме они изменили в фильме. А третий фильм по тетрадке, он совсем про другое. Хотя, подожди, мне оружие понадобится. Да, потом снова скатили. Ох уж этот гнев. Мы тем временем к третьей дисциплине подбираемся. Да ты мог бы не постить, щи бы сам запостил. Он такие шуточки любит. Да, гнев может трезво смотреть на говно. Гнев у нас знатный говнолог. Да, такое говно, я его Гурчит дочитал даже. И такое говно, я прям не знаю, как можно такое говно снимать. Или кого там писать, или рисовать, я не знаю, как это называется в аниме. Чудо, лезть наверх. Не лезет. Тогда я полезу, давай. Я не помню, кстати. Как там? Лол.
Лезу. Давай ногой своей квадратной пинай. Ей! Наши 400 очков. А мы-то выигрываем. Вот боевой рояль, это прям вообще. Ну или фара нету, кстати. Хотя я думал, что есть. Не трог. Слышь? Я просто кнопку удара мышу. Ой-ой-ой. Брось меня нахрен. Меня сейчас завалят. Меня завалят. Отвали. Нет. Чудо, меня минуснули. Делай тактикул. Кидайся гантелями. Ну у него обилочка. Так, чудо. Ой-ой-ой. О, как я умею. Видал? Ой. Да блин, не надо так делать. Чудо, куда ты? Эй! Нет! Окей. Полигонов в спрайтах. Так, короче, тут теперь награждение. За это все дают дополнительные очки. И это сейчас будет много, и каждый раз перезапускается музыка, я не понимаю зачем. Сейчас мы посмотрим, кто выиграл еще. Да. Отличная награда от спонсора. Выбирается рандомно. О, чудо.
Подожди, ты взял проспойлил, я еще не показал ничего. Кто выиграет? Окей, мы улетаем. Сколько по очкам-то? Не показали? Я что-то вообще не очень, да. Две ачивки! А, не починили просто. Ладно. В общем, вот такая штука. Хорошая, классная. Мы с Голосачем играли, мы прям угорали дико. Так, но пока что нет чуда. Как я люблю игры, которые по эскейпу закрываются. Так. Нет, еще просто аккаунт поменял. Потому что его все дразнили, что он школота. Get out and roll it along. Oh, it's a yummy, yummy world made for sweethearts. Take a walk with your favorite girl. It's a sugar date. What if spring is late? In winter, it's a marshmallow world. It's a marshmallow world. Ну, у нас есть тейблтоп. It's time for play. It's a whipped cream day. I'll wait for it the whole year round. There's a marshmallow cloud staying happy in the arms of the evergreen tree. And the sun is red like a pumpkin head. It's shining so your nose won't freeze. Ah, the world is your snowball. See how it grows. That's how it goes whenever it snows. The world is your snowball just for a song. Get out and roll it along. It's a yummy, yummy world made for sweethearts. To take a walk with your favorite girl. It's a sugar Нет day. костра. What if spring is late? In winter it's a marshmallow. Так. Сейчас. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Правда, что ли, не завезли костер? Jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air. What a И правда? Нет костра? to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Get Так, щи, докладывай ситуацию. Что у тебя? jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the Jingle Bell Rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime and jingle bell time. Dancing О, in Jingle Bell Square.
Костер. Нет, ну который отдельный, этот, который Fireplace у меня есть. Я думал в тейблтопе просто. Там надо язык переключать в системе, я не хочу. Еще 50 минут. Я думаю, может... Подождите. Да ну где же ты? Вот. Ох. Нет, подожди, ты умеешь сразу в окно? Нет, стой! Почему нет? Нет! Нет, нет, нет. Так, теперь давай к делу. Как тебя свернуть в окно? Я понял. Так, нет, серьезно. Ладно, я не знаю, как ее запустить в окне. И мне лень смотреть. Вообще, я хотел как-нибудь состримнуть Metal Gear 5. И я думаю, что сейчас самое время. Кто мне скажет, самое время или нет? Не самое. Спасибо, Фэмертон. Минуты 2. Ну давай я пока окошко попробую сделать. Вообще, это... Я просто помню, как я первый раз запустил... Как он? Ground Zeroes. На БЖ я такой, о, пацаны, сейчас я вам Ground Zeroes, короче, постримлю. И такой, 0 FPS, 0 FPS. Да, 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 да. Я вот в душе каждый раз захожу, мы сейчас играем, и мне каждый раз говорят, новой информации нет. И я такой, да и слава богу. Вся информация уже есть. Да, если кто-то еще вдруг не в курсе, 12 апреля выходят третьи души. И 11 апреля у меня начинается отпуск. Ну, если кому-то интересно. Так, подожди. Нет, не то. Вот.
Да, на ПК выходит. Так, блин. Что я нажал? Я же не новую игру нажал. Нет, подожди, если бы я нажал... А, окей. Defense failed. Что здесь произошло? Я ничего не делал. Development project has been added. Я сейчас слышал звук открывания двери из Half-Life 1. Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete. Да ладно. О. Development project has been added. Не завезли же кнопку получить все награды сразу. Я набрал максимальное количество денег. Я не знаю. Konami запилили этот какую-то систему с наградами. И я сейчас собираю все, что мне пришло. Вот. Максимум денег. Так, смотрите. Мы занимаемся побочками. Я тут занимаюсь побочками. Не, подожди. О. А, подожди, 3 километра. Ё-моё. Так, не, давай что-нибудь попроще. А, подожди, у меня же на карте отмечаются побочки, да. Так, эвакуация пленника. Я не пойду больше его эвакуировать ни разу. Эвакуация пленника. Эвакуация опытного бойца. Эвакуация опытного бойца. Бедолага. Marker placed. Четыре километра. Как нам быстро добраться? Вот как. Я буду стелсово расстреливать. Пойдет?
detected. The map has been updated. Шок. Extraction arrived at Mother Base. Да, усыпил, но не зафултонил. Хотя мог. Кстати, нет, не мог. Analysis complete. Такого паренька нам надо. Я ни хрена не помню. Я сейчас подойду и попробую его как-то вырубить. Я ни хрена... Ага. The map has been updated. Гейбопад? Нет, не заказал. Меня давит жаба. Нет, игра не говно. Слышал истории о человеке с одним глазом? Ага. Что много положил наших ребят. Он душман? Не. Но я слышал, что его прислали американские империалисты в Analysis поддержку душмана. complete. Кто-то из выживших рассказывал, что у него на голове рог, Analysis complete. и что он сражается, как одержимый демон. Рогатый мужик? Да он, небось, запаниковал и съел с катушек. Может быть. Запаниковал и улетел. Я чатик просмотрел, вы о чем? Парень, да, один улетел. Вали отсюда. Диди. Диди. Да вы же не найдете. У меня игра пройдена уже, наверное, поэтому они сосчитали. Ну вы ездуны вообще. Ну и да, игра подстраивается.
Ну-ка, попробуем. Гнев Bloodborne точно не играл. Да вы меня узнали? Ой. Глушак слетел. ДКБ, понял. Все единицы. Будьте бдительны и найдите нарушителей. Конец связи. Блин, у него каска. Нет, куда? На аниме. Это можно. Analysis complete. Блин. Analysis complete. Ну, да он. Охо-хо. Вали отсюда! Чё они все к нему пристают? Тух. Analysis complete. You gotta extract him. Get him! Какого? Эх, не долетел. Блин, нет, подожди. Я так и не научился этого типа. Outpost captured. The map has been updated. Я улетаю. Please select a delivery point. Так, у нас надо С. На С ближайшее. Ну да. The map has been updated. А я первую точку быстро нашел. Камеры наблюдения уже установили?
Все до последнего. У слепых зон у них больше, чем я думал. Не уверен, можно ли на эти камеры вообще положиться. Но я не знаю, можно ли тут хоть на что-нибудь положиться. Но с ними мы можем лучше следить за периметром. Так ведь? Наверное. Не узнаю. Ну что это? Глянься! Посмотри! Какого? Вот так. С какой части? Я предзаказал 5-ю, и перед ней в августе я прошел 3-ю и Писволкера. И, кстати, я начал 1-ю, один раз поиграл, но потом пошел спать. Полуторачасовые заставки нет, не видел. Когда-нибудь 100 лет пройдет, я куплю себе 3-ю мыльницу и поиграю в 4-ю часть. Analysis complete. На меня кто-то напал. Скорее всего, на базу лазутчик. Жду оказания. Прием! Это КП, понял. На нас напали. Всем подразделениям. Боевую готовность. Конец связи. Давай, что-то пока. Ой-ой-ой. Боль. Конец связи. Всем боевым группам, это КП. На нас напали. Всем подразделениям занять боевые позиции. Ух ты какой! А! Ой! А, мне Фокс. Блин, надо заряжать. У меня провод есть. Extraction arrived at database. Не найдите противника. Конец связи. Суп, гайз. О, враг. Джойстик. Так. Клещ наслаждения. О, ослы. Штаб, это КП. Подразделился огонь. Остановили огонь в ответ. Потеряли врага. Враг
Эй, я не стрелял по ним. Я мимо проехал просто. Ну, извини. О! Ложись! Черт! Snake, talk to me! Snake! Да он же осел. Что с него взять? Analysis complete. Что за... Ой-ой-ой. Ты какой? Нет! Это, как его обезоружить? Ударить пару раз на прицел взять? Да, не хочу умирать. Я, кстати, говорил уже, что мог бы ты озвучивать одного из них, если бы себе руку не пошел ломать. Или я подумал просто. Я не помню, сказал я или нет. Ребят, вы куда?
Да, мне Габен тоже предлагал. Давай. Не надо подходить к машине, горящий, ты идиот. Гранат не угрожает, да? хочу умирать! Я не хочу умирать! Where are your friends? Spit it out. Блин. Что-нибудь ослабло, он сам подошел под эту штуку. Все, пускай думает теперь, что Снэк его охраняет. Вот, блин. Я не хочу умирать! Все. Потому что боевая собака. Вообще это волк. Кстати. Taking out the power system now will limit the enemy's activities at night. Взорвало что-то. Enemy presence detected. The map has been updated. Analysis complete. Analysis complete. Analysis complete. Enemy presence detected. The map has been updated. Сходил на выборы, но проголосовал все равно по мете. Вот тебе и этот. Ой. Был у них снайпер. До меня прижали. Не дотянет туда.
Какой нахрен огонь? Да ты серьезно? Такие вот дела, Иван. Sun will set shortly. Эй, да мы нашли этих. Да, кончились. Я-то хотел дела поделать. Молодец, играю. Доту удалил недавно. Сейчас колбас. Ой-ой-ой. Ай-яй-яй. Ну хотя бы так давай. Фу. Фу. Я понимаю, блин. А в дотке не знаю. Да блин. Ух. Boss, come in. Boss? Boss! Enemy presence detected. The map has been updated. Please select supplies requested. Я не помню какой. Меньше 3000. Supply drop complete. Enemy presence detected. The map has been updated. Ты слышал истории о человеке с одним глазом? Ага. Там много глазов наших ребят. Душман? Нет. Я слышал, что его прислали американские террористы в поддержку душмана. Кто-то из выживших рассказывал, что у него на голове рог.
что он сражается, это какие-нибудь демоны. Богатый мужик. Да он, небось, запаниковал, все он там ищет. Ой. Нашумел. Analysis complete. Analysis complete. Sun will set shortly. Ой-ой. Он еще и с этими, с глазами, блин. That's the target. Летит. Okay, subject is in. Я вижу подозрительный воздушный шар. Возможно, опасный лазутчик. Жду указания. Прием. Привет. Понял. Всем подразделениям. У нас могут быть нарушители. Конец связи. Как у тебя там наступил уже? Похоже, он сбежал. Прием. Это КП. Понял. Начать поиски как можно скорее. Конец связи. Weather will clear shortly. Так, я не знаю, как подняться наверх. Нет, ну хотя да, я помню вроде как. Но это надо. Что-то я вроде туда выйду к снайперу, да?
The map has been updated. Analysis complete. О-хо-хо-хо! Ну дела. У меня уже 3 часа. Subject on board. Completed. Side ops list updated. Subject on board. Leave the rest to us. Extraction arrived at Mother Base. Да. Видно. Короче, надо валить отсюда. Please select support helicopter requested. Ой-ой-ой. О, блин. Давай в жопу. КП, это Зоя 1. Я слышал странный шум. Проверяю здесь не в чем дело. Прием. Это КП, понял. Будь осторожен. Конец связи. This is B-Quad. Arriving shortly at LZ. Это КП. Все огневые силы против вражеского вертолета. This is B-Quad. Have arrived at LZ. We'll stand by. Так. Эй! О, нет, нормально. Пойдет. Давай. Не-не-не-не. Вот, да. Да. С Новым годом. Да поздно уже. Boss, we have an emergency. Come back to Mother Base ASAP. Давай. Я, кстати, не знаю, что будет. Я знаю, только можно штуку Вайс вернуть. Но...
А, вот так, наверное. Damn it! This is our home. How can we let this happen? Guess it's time to increase security. Just give me the order. Who did this? A competitor. We know where they're based. Even have a route mapped out. We're ready to strike back. Say the word. Закуривай. Нет? Ок. Welcome home, boss. Please, the landing zone confirmed. Roger. This is P-Quad! On station at LZ! Gaining altitude. Ну ладно, это я все читал, слушал. Давай. Ответный удар. Heading to FOB. Ты-то Тотора поиграл его? А то ты как-то спросил, а потом хоп и не спросил. В Metal Gear играл в 5-й? Из боевого оружия, по-моему, их нельзя перестрелять. Их можно посбрасывать с платформы, тогда будут отнимать героизм.
Analysis complete. Analysis complete. What? А, у тебя из-за этого она сгорела? Окей. Да, почему не на Соньке играл? А, нифига. Блин. А я думал, это наверх на самый проход. Эй. Ой, как плохо. Что спереди? Блин. У меня друг взял этот Scholar of the First Sin. И вот. А, но он взял еще, да, он еще до Нового года взял. Но взял. И мы с ним теперь упарываем, в кого-то проходим. Блин, я кнопки перепутал. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. А, ну да, конечно. Sun will set shortly. Давай. Давай еще рассказывай, как оно там. Как твои ожидания оправдались? Давай хоть миномет украду. О, да у тебя код есть. Нормально. Чё-то ты как-то размяк в этом году. Сколько можно фраги-то настреливать?
Ох-ох-ох. CP, this is Zulu 4. Lost visual contact. Heading to last known position. Over. This is CP. Understood. Investigate the area, but stay alert. Out. Caution, rain approaching. Под сильным огнем. Очень сильный огонь. Короче, ладно, в жопу вас. Я вот тут возьму и буду в коробке сидеть. Вы дальше сами. Ой. Происходит мультиплеер. Я вторгся на чужую платформу. Ну и собственно вот. Мне надо попасть вот в эту дверь. Но она закрыта, пока тревога. Все. Да, коробка разлагается. Нет, нет, уж чего ты взял. Откуда мультиплеер-то? Ты прям скажешь. О. Infiltration successful. Extraction arrived at Mother Base. На ПК завезут по стрелушке в январе как раз. Вот так вот. Сколько я у него народу пострелял, а? Угу, героин. Очки за проникновение. Минус 24. Плюс 8 рейтинг у меня. Boss, the rival PF knows who we are. Better step up FOB security in case they retaliate. Да не хочу я. И скам всякий.
О, блин. Please specify a project. Development project has been added. О, снайперский пистолет, стреляющий дробовыми патронами. Это другое дело. Гранатомет. Револьвер. Водяной пистолет. Полетели на какую-нибудь миссию с водяным пистолетом. Да хотя не хочу. Фух. Так, ну что, щи. Мы с тобой сгоняем куда-нибудь? Может, в тейблтоп? О, в Костлу, давай еще раз. Короче, пока ты там думаешь, я пойду себе салатик возьму. Ну и чё? Где твой ответ однозначный и крутой?
Ничего не происходит. Я думал, мы сейчас с Чами пойдем играть что-нибудь, но он куда-то просрался. Поэтому ничего не происходит. Я Undertale еще не прошел вообще. Я его очень медленно прохожу почему-то. Стримить? Нет, не собирался. Silver bells, silver bells, it's Christmas time in the city. Ring-a-ling, hear them ring, soon it will be. Ну, кто-то рассказал, что там как в душах можно набирать себе в группу пацанов. In the air there's a feeling of Christmas. Children laughing, people passing, meeting smile after smile. And on every street corner you'll hear silver bells, silver bells. It's Christmas time. Ну, так. Ну, ладно. Hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Strings of street lights, even stoplights, blink a bright red and green as the shoppers rush home with their treasures. Hear the snow crunch, see the kids punch. This is Santa's big scene, and above all the bustle you'll hear
the city. Ring-a-ling, hear them ring. Soon it will be Christmas Day. Soon it will be Christmas Day. Greeting cards have all been sent. The Christmas rush is through, but I still have one wish to make, a special one for you. Merry Christmas, darling. We're apart, that's true, but I can dream, and in my dreams I'm Christmasing with you. Holidays are joyful, there's always something new, but every day's a holiday when I'm near to you. The lights on my Я вот что-то даже не знаю. I wish you could see. I wish it every day. Logs on the fire fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas. Christmas darling. Happy New Year too. To see you and to say that I wish you Merry Christmas. Happy New Year too. Just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. I wish I were with you. Merry, Merry, Merry Christmas. Merry Christmas, darling. Ну что-то типа того. Знаете, руслатик уже. А что у тебя? Ну, если я пройду потихо. Ну сейчас давай. В общем, у меня была идея.
Нет. Я же роли нам взял, кстати. И, кстати, она выглядит хуже, чем я думал. Ее бы сгладить. Так. Я чуть-чуть прибавлю. Так, да, я прошел казино, я прошел крышу, теперь у меня лодка. Давай, Фумертон, я знаю, что ты любишь. Оу, вот говнюк. Объект. Чё он на меня кинулся-то? Да ты бесишь. Спамлю в чатик себе. Не. Я не даю тебе проголосовать. Ну, охрана, но все равно. Медведь.
Быстрей! Оп. Где? Угу. Все. Марио сейчас заломает мне проходы. Запечатал. Ой, да ладно, не надо, блин. О, ну... Не знаю. Я решил дальше пойти. Какого черта? Я сейчас встану, тебе жопу надеру. Говнюк мелкий. Да, байкеры на мопедах сейчас наедут. О. Самво. Да, я хотел мимо него пробежать. Вот так вот. 3 сообщения подряд вышло, что это... Что мне кто-то в скайпе день рождения празднует. Ладно. О. Вообще народу-то не так много, да? Агент. Я так и думал, блин, что агента выделишь. Все, лети отсюда. О! Что это за говнюк, а? Какую-то там бабу хотят повязать. А Мари вот двери заколачивает.
Я к этому хрену не пойду. Стоять, блин! О, куда охранник делся? Его забрали, что ли, эти? Ой, нет, блин. Ух! А, тут дверь закрыта с другой стороны. А, нет, нормально, это только тут нельзя зайти. Не надо, пожалуйста, блин. Да, я просмотрел, как его арестовывали там. Ой-ой-ой. Не, это сразу фейл. Не знаю. Они как-то тормознутые все. Ой, этот охранник живой еще. Иди в жопу! О! Грязный панк. Сколько? 2 человека осталось. Да, вон тот хрен. И охранник. О, ну и дерьмо. Что, попробовать его? О. Нет, я не убийца. Да ты ни хрена себе. И Марио приехал сразу.
Окей. Я не буду больше. Ой. Не, ну охранника последним нельзя оставлять. Зато я ачивку получил. Уху. За одного оставшегося человека. Нет, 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 это не я. Куда позвонить? О, баба мне наподдала. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Блин. Где телефон? Вон висит. Ну, сейчас да попробуем. Сейчас ничего. Вот так это делается. А другой где стоит у нас? Красный. Ну а где он? На палубе. Вон он, все вижу. Ага. Так. Ну, да, с ним тоже ничего не могу сделать пока. Эй, какого хр... Ну это вообще... Просто не могу, он неактивный. Позвонить было? Сейчас посмотрим. Точно. Он просто не подсветился, я что-то внимания не обратил. О! Что завоняло? Я пачку людей как-то убил.
Надо спать идти. Чё? Блин! Не заметил, как он там в толпе подбежал. Правда, вот так вот сделаем. Никто ничего не подозревает. Котчик такой говнюк. Да, и я, короче, засыпать начинаю. Да, поэтому давай я спать, наверное, пойду. Что-то я не знаю, меня так резко разморило. Зато я теперь уверен, что да, надо идти спать. Ух, поэтому Фомертон. Ну и вообще все, кто там, может, остался. О, Хика, раз ты тут. Расскажешь мне, какой у тебя уровень? Мы тебя можем завтра докачать. Там, если останется, ну, даже если целиком тебе 50 останется набрать, то мы можем на карточках очень быстро взять. Мы с чудой подключимся, мы прям очень быстро сделаем. 49-й. А ты в рандоме был сегодня уже? Да, гоблин, давай. Спокойной ночи тоже. Сегодня нет. Ну вот смотри, сгоняй тогда. А, ну или в принципе это уже завтра можно сгонять, да? В общем, в данж остатки добьем завтра тогда. И уху-ху, будешь полтос. По хардам пойдем. Будет норм. Базарю. У меня 4 дня подписки осталось. Надо платить. Ладно. Все, давайте тогда, короче. Что так хо? Ты самолеты запустил, кстати, сегодня? Нет. Не знаю, зайди, запусти. Пускай летит. Чего зря пропадать-то? Завтра утром. Ну смотри. Дело твое. Запускатор. Ну все, короче, давайте. Кто смотрел, тот прям норм. Кто еще что-нибудь, тот, я не знаю. Просто этот. Ну и я не знаю. Я, наверное, завтра, может, или как-нибудь на этих праздниках я все-таки накачу этого Евротрака. Потому что должно быть постримлено. Не зря же я и взял там рублей на 300, по-моему, себе. Так что все, давайте, короче, пока.
И я ухожу.